Ну что ж, всем привет! Сегодня я вам покажу пак моих звуков, которые я использую в своих мувиках. Чтобы скачать эти звуки, сначала вы копируете ссылку на мое видео. Далее заходите в Save.From.Net, это такой сайт. Далее вставляете эту ссылку и скачиваете видео. Далее вы заходите в вашу программу, в которую вы монтируете. Например, я монтирую в CapCut. Неважно, нажимаете на кнопку «Извлечь аудио» или «Извлечь из видео звук», и дальше у вас извлекается этот звук. Дальше вы просто вставляете его в свое видео и пользуетесь. Ну что ж, а теперь я показываю вам свой SFX. Ну что ж, а на этом все. Большое спасибо тебе за просмотр. Ставь лайк и подписывайся на канал. Ну, а всем пока.